Бо не развивается Казахстан. Плохо развивается, я так скажу. Это ж все, экономика должна развиваться. Ну, хорошо развивается. Скажи, помогли украсть, разокрасть помогли. Так это ж народ, все в народе. Это ж народ. Правительство это все народа. Плотник, уборщица, это же не украли, блядь, это же... Дали. Они ж дали украсть. Что не так? Так. А Российской империи, когда этот царь, сколько разокрали? Всегда воровали. Всегда воровали. Алмазный фонд обчистили. Да, да. Гналися в пітьмі і полум'ї, ніхто не просить вже вас схаменутися. В одному напрямку годинник крутиться, вернеться кожному, це має значення, ми переможемо.